А то они и мастера были. Но все равно сборы, вот одни провода, тяжело. Он искал долго место засунуть. Ага. Он сейчас победит. Значит, никого не забрала. Да. Там наверху все видно. Загружаются, да? Ага. Сука, ебаный автобус, блядь, проезжай уже. Весь кадр, сука, испортил. Ой, блядь. А там что-нибудь на том конце видно? На том конце что-нибудь видно? Что за авария-то? Блять, как он сюда сел вообще?